Знаете, вот здесь напоминается чистый смысл. Там, где проповедуется слово, это самое главное. Вначале было слово, все содержится Словом Божьим. Все остальное это, это, это дары вспоможения. Чем сопровождается слово? Оно может музыкой, оно может действиями, может примерами, свидетельствами. Но вначале было слово. И это надо не забывать. Оно может быть не всегда приятное это слово, но результаты его несравненно больше приносят нам, чего просим или помышляем. И тот, чье это слово, имеет намерение о нас во благо, а не на зло, чтобы дать нам будущность и надежду. И те, которые проходили через некоторые обстоятельства, они они показывали путь и, до, и потом результат, до чего они дошли, и результаты всегда были великолепные. И вот сейчас мы слышали, как в пустыне спели в пустыне спели. Друзья, это легко говорить здесь. Вот в этом собрании, когда у нас 36,6, ничего не болит, глаза видят глубизну небес, таяние снегов, птицы начинают петь, солнышко светить, холода и стужит. Но когда ты в пустыне, и тебя окружает совсем другой пейзаж, там не просто петь, а надо. И если тебя будет сопровождать весь твой путь слово надо, в конце концов ты устанешь. И Бог тот, который имеет надмерение тебя, он будет вести до тебя, пока вот это надо не помрет в тебе, и там зародится ⁇ хочу это, ⁇ это, это другая мотивация. Это другие взаимоотношения. Любовь никогда не перестает. Мне не надо идти в церковь, я хочу идти в церковь. Мне не надо служить, я хочу. Это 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 смысл моей жизни. У меня не начинается и не заканчивается служение. Оно у меня и днем, и ночью, хорошее но или плохую. Но я с Богом с 91 -го года. И до 91 -го года Бог был со мною. Иначе бы я не дожил бы с измарства. У меня такая жизнь была, что желающих было укоротить ее много. Но жив Господь мой, который сказал, я живу, и ты будешь жить. Нравится кому-то, не нравится, но Бог обронил слова. И теперь мне надо удержаться за Него. А предложений будет поступать много разных, и, и, и сил будет вступаться, но главное выстоять. У нас есть послание к евреям, 6 глава, 3 глава, несколько стихов. Почему, как говорит Дух Святый, ныне, когда, сегодня, когда услышите глаз его, не ожесточите сердец ваших, как во время ропота, в день искушения в пустыне, где искушали меня, отцы ваши, испытывали меня и видели дела мои сорок лет. Это не сорок раз, это не сорок дней, сорок лет. Чем закончилось в пустыне, не песней. Братья и сестры, перед нами молитва. Верим мы, не верим, сколько у кого какой есть веры, может, ты случайно пришел, дети привели или ты привел детей. Но здесь есть тот, который видит сердца всех нас. Ему не важно, какие на тебе одежды, персни, золото, украшения. Богу самое главное сердце. Оттуда все источники жизни. И когда Бог говорит к людям, Он говорит, сердце твое дай мне и наблюдай за ногою своею. Богу интересует сердце. Сердца ожесточаются. Сердца есть двоедушные. Сердца есть всякого покроя и всякого сложения. Но Бог хочет очистить сердце, потому что от этого зависит все. Твое самое главное – мы порою такие лозунги выкидываем и не задумываемся, что это значит, что за этими лозунгами есть требования от Бога, чего требуют, как надлежит, какими должно быть нам в благочестивой и святой жизни. Бог требует, потому что заплатил за нас и имеет право требовать. Как должно, чего требует от тебя, от домостроителей требуется, есть требования. И вот одна категория людей, священников, что-то в сердце, там проблема появилась. На работу ходят, в храм приходят вестники Господа, представляют Божьи интересы, а сердце далеко отошло. В сердцах другие проблемы. Заботы житейские. И Бог увидел, люди бардачили, ходили разными путями, каждый совратился на свою дорогу. Почему? Сердце, в сердце появились другие ценности. Но когда одна категория людей – не приложила к Божьему служению сердца, Бог сказал, я прокляну ваше благословение, и проклина, проклял. И указал причину. Это было колено Левия. Это было... Они, они живут уже не в пустыне. Они живут, где молоко и мед. Они живут на воде. И всем коленам Бог раздал землю. Но одному колену, колену сказал, я часть твоя. И они когда посмотрели на эту часть, говорят, она ничтожна. Это часть ничтожна. И решили до этого ничтожества что-то доложить там, поменять, голубей продать в храме. Где-то что-то. И Бог, когда посмотрел, и все человечество стало перед погибелью. Все. Если эта категория людей уберет сердце с того, что оно, она делает перед Богом, нету благословений. Проклятие захлестнет все. И Бог говорит, я пошлю человека перед Днем Господним, великим и страшным, придет человек. Ну, представляете, интересы Божьи. Вы понимаете, от царей какая миссия приходит? Посланники какие. А тут приходит блюжей шерсти с пустыни, вылез Иоанн. И говорит, покайтесь. Когда-то Бог послал пророка одного из Иудеи в Израиль. Уже с людьми разговаривать не с кем. Найдешь 12 камней в кучку сложенных и скажешь этим камням, что на, на тебе, жертвенник, сожгут кости пророков, А там царь-батюшка оказался. Хозяин в стране. Размахался руками, парализовала бедного. Куда ты лезешь? Разговор уже закончен. А здесь разговаривает Бог. И Бог что-то просит, тот, которому ничего не надо. Золотые бриллианты... А говорит, не ожесточите сердец ваших. Сегодня, в 2019 году, в феврале месяце, на Каблуково 6, кто б здесь есть. Слушай, что бы с тобой не происходило, потрудись над сердцем, чтобы принять, что ныне скажет Дух Святой. Мотивация, для чего ты пришел, что тобой движется. Воскресенье пришло, время выделенное, или Бог тебя позвал. Может, зарплаты нет, здоровье пошатнулось. Больше всего хранимого храни сердце твое. И тот, кто выйдет сюда, я, я, я буду вместе с вами молиться, кто будет выходить, как нужны сегодня люди, которые от избытка сердца говорили. Не с целованием, даже, даже если может это грубое и жесткое, но пусть оно будет настоящее, не двоедушное, как у Иуды. Пришел с целованием. Что сделал Ирод? Что сделал Пилат с Иисусом? Но Иисус сказал, вины больше на том, на том целовании вот на том сердце, которое с улыбочкой, которое пришло ночью, подкралось, не с пиками и а колями. Там все шли, как на... один Иуда с поцелуями шел. Но этот поцелуй оказался самым страшным, самым ужасным. Там, друзья, там, где искушали Бога, оказывается, они стояли в пустыне Син. Друзья с детьми, с детьми, с женами, со скотом своим в пустыне – и когда вдруг облако сдвинулось, облако шагнуло, появилась надежда. Нас выводят с пустыни. У нас что-то появится для скота трава, а у нас где-то появится глоток воды. Наши губы пересохшие, потресканные, найдут. И они перешли и стали станом в Рифадиме, а воды нет. Это не филистимляне, это не Гергисеи, Евусеи, это не амаликитяне, это все общество сынов Израиля зароптало. Это все единомышленники, единодушные, у которых одна цель, один путь прошли через море, через облако, возроптало и решили забить Моисея камнями. И Моисей возопил. Это уже отчаяние, это уже не просто возопил. Друзья, часто многие из нас, когда припекает, когда все теснит, вопием, Но главное среди этого вопля, этой тесноты, услышать, что говорит Господь. А Бог будет говорить к сердцу, который сердце видит всех. Не ожесточи. Сколько раз вопиял. Сколько раз у меня это в жизни было. У меня такие пути и дороги есть особенные, где где нету рядом никого, но я верю, что есть со мной Бог. И даже удивлялись другие, как ты можешь, ты здесь один. Я говорю, я никогда себя одиноким не чувствовал, даже когда было трудно и без путей, без, с тупиками, и выйти нельзя, но был всегда Бог. Важно среди этого вопля, среди, среди мнения большинства, пусть ожесточаться, сохранить сердце свое, чтобы услышать, что Дух ныне говорит церквям. Бог знает, где ты был вчера и третьего дня. Вопрос, ответь ему, какие мысли входят в сердце ваше? Зачем ты допустил сатане вложить в сердце твое? Но я живой. Пусть с этими сатанинскими мыслями. Я сегодня пришел на это место, Боже, пред очи твои. Когда-то Давида стеснила и сперла все. И враги, и война, и полки, и гонители, и грабители. Все. А у Давида одно желание быть в Доме Божьем. И одна цель – искать Бога. И сердце Давида заговорило. Ищите лица моего, друзья, в этот момент, когда все плохо и тупики кругом, заговорит сердце, потому что твой Бог есть путь. Он в тупик никогда и никого не заводил и не заведет, верен обещавший, кто войдет им тот выйдет. Важно сохранить, когда уже все разочарован, когда уже в, в гробу смердить, услышать учитель здесь и зовет тебя. Вот это самое главное. И появляется радуга, появляется свет в конце туннеля, появляется жизнь, потому что говорит Господь, а слово его дух и жизнь. Они возроптали. Давид говорит сердце, и через это сердце проговорил дух пророчества ищите. И Давид замечал, что он слышит. Почему и как, говорит. Почему? Потому что тебе, ты, ты не стеснен, ты просто в абсолютном порядке, где вдвоящиеся мысли уже к тебе не придут. И через тебя вышла подсказка. Ищите. Давид, многие пойдут этими дорогами, и на многих эти полчища придут. Но ищите. И Давид говорит, и я буду искать лица твоего. Я тоже делаю свой выбор. Да у меня сегодня есть немало проблем и немало нужд. Да я сегодня не знаю, как сделать следующий шаг. Но я сегодня знаю, что Искупитель мой жив. И Он устрояет мне верный путь. Даже когда я не понимаю и не разумею, глава мне, Господь, Он выведет как свет правду мою, если верим, надеемся, и если прилагаем к тому, все сердце свое. Запоем в пустыне. Горы сдвинутся. Холмы, все, моря, океаны расступятся. Бог проведет народ свой. Молимся, братья и сестры. Мы благословляем имя Твое, наш добрый, милосердный Бог. Что Ты больше сердца нашего. Что сегодня Ты знаешь, на что обратить внимание. Среди суеты, среди забот житейских, среди этих беспорядков, Господь. Кругом везде и даже внутри каждого. Но есть живой Бог, у которого один стандарт. Да и аминь. И любовь, которая превыше всякого человеческого разумения. И сегодня ты приходишь с той же целью пересмотреть сердца наши. Мы доверяем Тебе, Господь, внутренность нашу. Трудись над этими сердцами, что нужно истреблять, искоренять, обрезать, делай, только благослови, чтобы эти сердца были чистыми, чтобы Тебя узреть. Чтобы от избытка сердца говорили наши сердца. Чтобы не было в ком сердца душного или Лукавого. Чтобы там все во всем был Ты, Бог, и нам не поколебаться. Все отдаем в Твои руки. Благословляем имя Твое, прославляем Тебя. Наш добрый Бог, Отец и Дух Святой. Аминь.